Сейчас приду, воды возьму. А то дохну. Дох. Бобик сдох. Иди воды неси. В интернете точно сразу? Я это самое. В Одноклассники тебя транслирую. В прямом эфире сейчас ты. Всім українцям щастя, здоров'я і многі літа. Вітаю вас світлом Христовим Воскресінням. Хоча той, що знімає, він Бога не вірить, але то все дочасно. Потім повірить. Бог змилиться над ним, він покається. А троє чоловік смотрять нас. Так, ти йди воду неси, зараз будемо далі репортаж вести. О, п'ятеро вже смотрять. А, сейчас укропчик придет, заснимем его. Это моя стройка на работе. А это я, видно меня? Вот так сижу, я отдыхаю тут. Отдыхаю и наблюдаю, как укропчик работает. А, сейчас еще стенки серым будем красить. Мы у немцев, это учителя немцы. Смотрите, как у немцев выглядит тут. А? Тут тоже я все делал. Нема воды. Вот здесь. Все это я красил, тут делал. Делал я, а красил ты. Нет, ты тут нифига не делал. Я, сходовую плитку я выбрал. Ты кого? Вот сходы, столбик я шпаклевал. Здесь все шпаклевал. Ты чё? О, ты прям молодец. Уснул? Ага. Ну, такая вот моя работка. Это укроп накосячил тут стопудово, блин. Собака смеется. Ну-ка, иди, давай, работай. Марко! Mein Sklave will trinken. Gib mein Sklave trinken. Это да. Ну ты же говоришь, ты шпаклевал. Ну я шпаклевал, но а то шпаклевал. Накосячил. Я Sklave will trinken. Интернет, это учитель. Адидас. Учитель в Адидасе. Дох. Das ist live nach Russland jetzt. О, никто комментарии не пишет, никому укропчик не нужен. Да? Ich mache bei russischer Facebook live транслирован. Nein, Quatsch. Bisschen Datenschutz, ne? Ja, das ist auch von mir Datenschutz. Ich darf ja nicht arbeiten. Aber du hast nicht mein ganzes Haus oder gesagt, Adresse? Nein. Ach, Adresse. Auch wenn ich gesagt hätte, das ist in Russland, ne? Aber ich sage das nicht, natürlich nicht. Ich zeige nur so mein Sklave, so, weißt du? Aber hast du oben auch gefilmt oder was? Nein, ich habe gerade erst angemacht. Ihr kamt doch von oben, was habt ihr denn gerade oben gemacht? Wir waren nicht oben. Wir kamen doch die Treppe runter jetzt. Nein, wir waren kurz auf Treppe, die Pfosten geguckt. Die Pfosten, da war schlecht geschliffen oder so, weißt du, so Kleinigkeit. Und er hat gesagt, ich habe hier gespachtelt. Ich habe gesagt, hier scheiße. Ja, ein kleiner Sklave. Hat er durchgeschliffen? Ja, jetzt haben wir ein Löcher nachgespachtelt und dann, ich weiß nicht, ob gleich nochmal streichen oder nicht. Hauptsache Handy fällt da nicht rein. Guck mal, ich habe mit Laser drauf geleuchtet, siehst du jetzt das rosane Punkte? Ja, ja. Ne? Aber läuft gerade? Was? Der Video läuft? Ja. Die Frau sagt, ich soll Russisch reden, weil die versteht nicht. Ach, das ist Live-Video. Ja. Нет, они не понимают по-русски, только укропчик мой понимает по-русски. Салям алейкум, Ольга. Wer zieht sich denn solche Videos rein?
Das ist so eine neue Funktion bei russischer Facebook. So. Und ich probiere einfach geradeaus. Also schon 7 Leute gucken zu, weißt du. Ne? Mal gucken. Wenn 70 Leute gucken, dann kann ich vielleicht Werbung machen. Кровчик, еще раз это поздравь их всех с праздником. Сейчас 7 человек нас смотрит. Я же поздравлял. Ну ты двоих поздравлял, а сейчас 7. Хай напишут, что в Бога верят сначала. А, да, напишите, кто верит в Бога. Это немец учитель. Deutsche Genauigkeit. Ihr Löcher zu machen, auf ihr. Ну да, укропчик, тебя касается. Делай хорошо. Добже, добже делай, добже. О, 10 человек уже. 10, прикинь, какой ты это самое. О, видите, какой укропчик у нас это самое. Популярный. Начал его снимать, а уже 10 человек смотрит. Вот то, что снимает, то и не знали безбожный. Die Frau hat gesagt, ich glaube dem Gott, aber nicht, dass sie glaubt auf Gott. Ne? Sie glaubt nicht, dass er gibt, aber sie glaubt ihm, dem Gott selber. Weißt du, was ich meine? Nee, komisch. Ne? Man fragt immer, glaubst du an Gott oder so? Und sie kann antworten, ich glaube dem Gott, aber nicht an Gott. Verstehst du? Nee. Dem Gott glauben und nicht an Gott glauben. An Gott, das ist ja... Ah, okay, jetzt verstehe ich. Ja, ja, okay. Hm. Ne? So meint sie das. Короче, Раиса верит в Бога, верит Богу, но не в Бога. Верит Богу. Богу, но не в Бога. А как это понять? Я что-то не понимаю. Ну, я не знаю. Ну, ты не знаешь, наверное, хохлы не понимают. Раиса, объясни. Как это можно верить Богу, доверять или как, но не верить, что Он есть? Ну, сейчас, наверное, о, 11 человек уже смотрит нас, смотри. Может, это, футболку снимешь, чтобы больше людей тут было? Edelstein. Dann kann man so machen, guck mal, so vielleicht. Warte. Oh, sowas. Siehst du, dann Bonbons fliegen hier rum, weißt du? Oder Herzchen, Herzchen. So, ja, oh, wie süß, guck mal. Das ist russische, guck mal. Russische Facebook? Oder? Ja, ja. Guck mal, wie süß das aussieht. Ja. Wenn er noch ein T-Shirt auszieht, ne, dann sieht perfekt aus, ne? Ja, das ist alles gut. Она написала, верить Богу значит верить себе. Бог с нами разговаривает на языке жизненных обстоятельств. Понял? А ты какому-то живому Богу веришь? Мне надо выключаться, у меня 5% аккумулятора. Позже подключусь, ребятки. В дороге будем разговаривать. Да-да, может быть. Не, в дороге не идет, интернета нету. А почему же на автобане нет интернета? Нет, я же тут у него подключился через Велан. Это русский Юпорн, думаю. Так, удачи вам, вы классные. Ха-ха. Раиса, спасибо, до свидания. До свидания. Мы уходим, так как у нас заканчивается энергия на телефоне. Всем пока. Было приятно для вас работать. Все, поздно.